Боже, милости буди нам грешным. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас, грешные. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сы и вся исполняя сокровища благих и жизни подателю, приди и вселися вны, и очистины от всякие скверны, и спаси блажи души наша. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святый, посети и исцели немощи наше, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко то есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареви и Богу нашему. Поспеши, Боже, избавить меня, поспеши, Господи, на помощь мне, да постыдятся и посрамятся ищущие души моей, да будут обращены назад и преданы по смеянию желающие мне зла, да будут обращены назад за подношение меня, говорящие мне «хорошо, хорошо», да возрадуются и возвеселятся тебе все ищущие тебя и любящие спасение твое, да говорят непрестанно «велик Бог». Я же беден и нищ, Боже, поспеши ко мне. Ты помощь моя, избавитель мой, Господи, не замедли. Помощник и покровитель явился мне ко спасению. Он Бог мой, и прославлю Его, Бог Отца моего, и превознесу Его. Ибо он торжественно прославился. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Агнец Божий, взявший грехи всех, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Тебе я преподаю, Иисусе, согрешил я пред Тобою, смилуйся надо мною, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как милосердный даруй мне слезы умиления, помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не входи со мною в суд, внося мои дела, исследуя слова и обличения стремления, но по щедротам Твоим взирая, мои несчастья, сам меня спаси всесильный. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Время покаяния к Тебе прихожу, моему Создателю, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Помилуй меня, Боже,
помилуй меня. В грехе расточив богатство души, я лишен благочестивых подвигов, но, испытывая голод, взываю: Господь, податель милости, спаси меня, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Склонившись пред божественными законами Христа, ты, оставив необузданные стремления к наслаждениям, к Нему приступила и все благоговейно выполнила все, все как одну добродетели, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресносущная Троица, которой мы поклоняемся в одном существе, сними с меня обременительную тяжесть греха и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха и, как непорочная владычица, прими меня, кающегося. Видите, видите, что я Бог, в древности одождивший манну и источивший воду из камня для народа моего в пустыне, единой десницей и крепостью моею. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я убил, вопиял, рыдая ломех, мужа в язву мне и юношу в струп, а ты, душа моя, изгрязнивши плоть и испятнав ум, не трепещешь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты умудрилась бы, душа, построить своими вожделениями башню и воздвигнуть крепость, если бы Творец не смешал замыслы твои и не низверг на землю твои изобретения. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. О, сколь продолжал я прежде, подражал прежнему убийце Ламеху, убивший сластолюбивыми стремлениями душу, как мужа, ум, как юношу, тело же, как убийца Каин, как брата. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Некогда Господь одождил огонь от Господа, попалив пылающие страстями беззаконие содомлян, ты же, душа, разожгла гиенский огонь, в котором должна будешь сгореть. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Покрылся я ранами, избит побоями, вот пронзившие мою душу и тело стрелы, струпы, повреждения громко выкликают следы ударов самопроизвольных моих страстей. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Утопая в бездне зол, ты, Мария, простерла свои руки к милосердному Богу, и Он всячески ища и твоего обращения человеколюбно подал тебе, как Петру, божественную руку. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальная, несозданная Троица, нераздельная единица, прими меня, кающегося, спаси согрешившего. Я твое создание не презри, но пощади, избавь меня от наказания огнем, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пречистая Владычица и Богородительница, надежда для прибегающих к Тебе и пристань для застигнутых бурей, Твоими молитвами умилостив и для меня милостивого Создателя и Твоего Сына. На камени Твоих заповедей утверди, Господи, поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один святый Господь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Порабощенная произволом и породивши новое Измаила дерзость, ты стала, душа, подобна древней египтянке Агарии. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты знала, душа моя, представлявшуюся от земли до неба Яковлеву лестницу, почему же ты не стяжала безопасного восхода благочестия?
помилуй мя, Боже, помилуй мя. Уподобляйся священнику Божию одинокому царю Мелхиседеку, образу жизни Христа среди людей в мире. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Обратись и восстинай, несчастная душа, прежде чем дойдет до конца праздник жизни, прежде нежели Господь заключит дверь чертога брачного. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Обратившись назад, не сделайся душа соляным столбом, да устрашит тебя пример содомлян, спасайся горе Всегор. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Не отринь, владыка, моления воспевающих тебя, человеколюбец, умилосердись и просящим с верой даруй прощение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Простая несозданная Троица, изначальное в троичности лиц воспеваемое существо, спаси нас с верою поклоняющихся державе Твоей, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница без мужа, родила вне времени и родившегося от Отца Сына, и дивное чудо прибыла девою при млекопитании. Благодарственная ступень. Услышал пророка пришествие Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы явиться людям. И сказал, услышал я весть о Тебе и устрашился. Слава силе Твоей, Господи! Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Время жизни моей кратко, и исполнено огорчений и пороков, но прими меня в покаянии и призови к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей пищи врага. Спаситель, умилосердись надо мною. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Человек, обреченный царским достоинством, венцом и багряницею, много имевший, праведный, изобиловавший богатством и стадами, внезапно обнищав, лишился богатства, славы и царства, но Ты вывел его в Твой свет. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Если он, будучи праведным и безукоризненным более всех, не избежал козни и сетей обольстителя дьявола, то что сделаешь ты, грехолюбивая несчастная душа, если что-нибудь неожиданное постигнет тебя? Да не возвратишься назад, как пес на свою блевотину. Ты до ныне хранишь меня, Боже. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Высокомерен я был на словах, дерзок в сердце, напрасно и тщетно. И Ты не осудил меня с фарисеем, даруй мне смирение мытаря, и к нему причисли один милосердный и правосудный. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Знаю, милосердный согрешил я, осквернив сосуд моей плоти, но Ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей пищей врага. Сам Ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Истуканом я сделал сам себя, исказив душу свою страстями милосердной, но Ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей пищи врага. Сам Ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Не послушал я некогда голоса Твоего, нарушил Писание Твое, законодатель, но Ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей пищей врага. Сам Ты, Спаситель, умилосердился надо мною, преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас.
Увлекшись в глубину великих пороков, ты, Мария, не погрязла в ней, но высшим помыслом через деятельность явно поднялась до совершенной добродетели, дивно изумив ангельскую природу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Нераздельным по существу, неслиянным в лицах богословски исповедую тебя, троичное единое божество, соцарственное и сопрестольное, возглашаю тебе великую песнь в небесных обителях троекратно воспеваемую, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И рождаешь ты, и остаешься девою, в обоих случаях сохраняя по естеству девство, рожденный тобой обновляет законы природы, а девственное чрево рождает, когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо Он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю человеколюбец, путеводи меня в повелениях Твоих и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Подражая скорченной жене, пришел я, припал к ногам Иисуса, чтобы Он исправил меня, и Ты, душа моя, могла ходить прямо по стезям Господним. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Если Ты глубокий колодец, Владыка, то источи мне струи из пречистых ребр своих, чтоб я, как самарянка, испив, уже не жаждал, ибо Ты источаешь потоки жизни. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Силамом да будут мне слезы мои, Владыка, Господи, чтобы и мне омыть очи, сердце и умственно созерцать Тебя, предвечный свет. Преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас! С чистой любовью, возжелав поклониться древу жизни, всеблаженная Ты удостоилась желаемого, стой же и меня, достигнуть высшей славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Тебя, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога. Свят, свят, свят Отец, Сын и Дух, простое существо, единица вечно поклоняемая, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. В Тебе нетленная, не познавшая мужа, Матерь Дева, облегся в мой состав, сотворивший мир Бог, и соединил с собою человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего и воззвал жизнь мою от погибели. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Я-то драхма с царским изображением, которое с древности потеряно у Тебя, Спаситель, но засветив светильник плетечу Своего Слове, Ты искал и нашел меня свой образ. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Восстань и низложи плотские страсти, как Иисус Амалика, всегда побеждая гаванитян обольстительные помыслы. Ты всегда даешь силу поражать врага. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас, чтобы гасить пламень страстей, Ты, Мария, пылая душой, непрестанно проливала потоки слез, при изобилии которых даруй мне рабу Твоему. Преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас. Возвышеннейшим образом жизнь на земле Ты, Матерь, приобрела небесное бесстрастие, поэтому ходатайствуй, чтоб воспевающий Тебя избавились от страстей по Твоим молитвам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Я Троица несоставная, нераздельная, раздельная в лицах единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Чрево Твое родило нам Бога, принявшего наш образ, Его как Создателя всего мира. Моли, Богородица, чтоб по молитвам Твоим нам
оправдаться. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь, конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос, Бог вездесущий и все наполняющий. Ты услышал мольбу мою и исполнил попрошение ее. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Мы согрешили, жили беззаконно, неправо поступали пред тобою. Не сохранили, не исполнили, что ты заповедал нам. Но не оставь нас до конца, Боже отцов. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Дни мои прошли, как сновидение пробуждающегося. Поэтому, подобно Иезекии, я плачу на ложе моем, чтоб продлились годы жизни моей. Но как Исаия посетить тебя душа, если не Бог всех? Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Припадаю к тебе и приношу тебе со слезами слова мои. Согрешил я, как не согрешила блудница, и жил в беззакониях, как никто другой на земле. Но ты умилосердился надо мною, владыка, над созданием своим и восстановил меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Затмил я образ твой и нарушил заповедь твою. Вся красота помрачилась во мне, и светильник погас от страстей. Но умилосердись, Спаситель, и возврати мне, как поет Давид, веселье. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Обратись, покайся, открой сокровенное, скажи Богу всеведущему. Спаситель, ты один знаешь мои тайны, но сам помилуй меня, как поет Давид. По твоей милости благодарю тебя, Господи, Боже мой, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Воззвавших пречистой Богоматери, ты обуздала неистовство страстей, прежде жестоко свирепствовавших, и посрамила врага, обольстителя, даруй же ныне помощь, скорби мне, рабу твоему, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Кого ты возлюбила, кого избрала, для кого изнуряла плоть, преподобная, моли ныне Христа о рабах твоих, чтобы он по своей милости ко всем даровал мирное состояние почитающим его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица простая, нераздельная, единосущная, и одно божество, свет и свет, три святы, и одно лицо свято. Бог Троица, воспеваемая в песнопениях, воспой же и ты, душа, прославь жизнь и жизни Бога всех, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваем тебя, благословляем тебя, поклоняемся тебе, Богородительница, ибо ты родила одного из нераздельной Троицы Христа Бога и сама открыла для нас, живущих на земле небесные обители. Кого прославляют воинства небесные, и пред кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспевайте, благословляйте и превозносите во все века. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Изливая сосуд слез, как мира на голову, Спаситель, взываю к тебе, как ищущая милости блудница, приношу моление и прошу о получении мне прощения, и ты милостиво принял меня. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Хотя никто не согрешил пред тобою, как я, но, милосердный Спаситель, ты принял меня, кающегося со страхом и с любовью взывающего, я согрешил пред тобою одним, помилуй меня, милосердный. Ты обнял меня с любовью, как блудного сына. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, что даровал мне рождение свыше, рождение от Духа твоего,
от Святого Евангелия через Новый Завет. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты пощадил, Спаситель, создание свое, как пастырь отыскал потерянного, возвратил заблудшего, отнял у волка и садил меня агнцем на пастбище Твоих овец. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Когда Ты милосердный, воссядешь, как судья, и откроешь грозное величие свое, Спаситель, о, какой ужас тогда, печь будет гореть, и все трепетать пред неумолимым судом Твоим, но меня Ты уже вписал в книгу жизни и перевел от смерти в жизнь, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Мать незаходимого света Христа, просветив Тебя, освободила от мрака страстей, поэтому, приняв благодать Духа, просвети, Мария, искренно прославляющих Тебя, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Увидев Тебе, Матерь, поистине новое чудо, святой Зосима удивился, ибо он увидел ангела во плоти, и весь преисполнился изумлением, воспевая Христа во веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Безначальный Отчество, безначальный Сын, Утешитель, Благий Дух, Правый, Родитель Слова Божия, безначальное Слово Отца, Дух Животворящий и Созидающий, Троица Единая, прими благодарность за призвание в Царство Сына Божия, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Мысленная Порфира, плоть Иммануила соткалась внутри твоего чрева, пречистая, как бы из вещества пурпурного, потому мы почитаем тебя истинною Богородицей. Рождество от бессеменного зачатия неизъяснимо, без мужной матери нетленен плод, ибо рождение Бога обновляет природу. Поэтому тебя, как Богоневесту Матерь, мы все роды православно величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Умилосердись, спаси, помилуй меня, сын Давидов, словом исцелявший беснующихся, и скажи, как разбойнику, милостивые слова. Истинно говорю тебе, со мною будешь в раю, когда приду я в славе моей. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Разбойник поносил тебя, разбойник же и Богом исповедал тебя, вися оба на кресте, но милосердный, как уверовавшему разбойнику, познавшему в тебе Бога, открыл и мне дверь славного твоего царства. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Тварь содрогалась, видя тебя распинаемым. Горы и камни от ужаса распадались, и колебалась земля, преисподняя пустела, и свет среди дня помрачился, взирая на тебя, Иисус, плотью ко кресту пригвожденного. И ты даровал мне в это поверить искренно от всей души, по слову твоему, всею душою полюбить святую и духоносную Библию. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Достойных плодов покаяния ты ждешь от меня, единый Спаситель. И хотя сила моя истощилась во мне, даруй мне всегда сокрушенное сердце и духовную нищету, чтобы я принес их тебе, как благоприятную жертву. Ты оживил меня через слово твое, через богодарованную Библию. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Судья мой, знающий меня, когда опять придешь ты с ангелами, чтоб судить весь мир, тогда обрати на меня милостивый взор, пощади, Иисусе, и помилуй меня, согрешившего более всего человеческого рода. Ты сказал, что верующий в тебя имеет жизнь вечную, и я поверил в тебя, как в моего Спасителя, все это познавая, через Библию, внимая Духу Святому, особенно на молитве и при принятии святых и животворящих твоих таинств. Благодарю тебя, Господи Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе! Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас!
Ты удивила необычайной своей жизнью всех, как чины ангельские, так и человеческие сонмы, духовно пожив и превзошедшую природу. Поэтому, Мария, ты, как бесплотное шествие стопами, перешла Иордан, преподобная мать и Мария, моли Бога, она склонит Творца на милость восхваляющим тебя, преподобная Матерь, чтобы нам избавиться от огорчений и скорбей, отовсюду нападающих на нас, чтобы, избавившись от искушений, мы непрестанно величали прославлявших тебя, Господа, преподобный отче Андрея, моли Бога о нас. Андрей, достостимый отец, преблаженный пастырь Критский, не переставай молиться за воспевающих тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели и бесчисленных прегрешений нам всем, искренно почитающим память Твою, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Прославим Отца, превознесем Сына с верою, поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице и Единой, по существу, как свету и светом жизни и жизням, жетворящему и просвещающему пределы Вселенной, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Сохраняй град свою, Пречистая Богородительница, по Твоей защите он царствует с верою, и от Тебя получает крепость, и при Твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. От Матфея Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. 25 глава. Ибо он поступит, как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое. Одному дал он 5 талантов, другому 2, иному 1, каждому по его силе, и тот час отправился. Получивший 5 талантов, пошел, употребил их в дело и приобрел другие 5 талантов. Точно так же и получивший 2 таланта приобрел другие 2. Получивший 1 талант, пошел и закопал его в землю и скрыл серебро господина своего. По долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчета. И подойдя, получивший 5 талантов, принес другие 5 талантов и говорит: «Господин, 5 талантов ты дал мне, вот другие 5 талантов я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего». Подошел также получивший 2 таланта и сказал: «Господин, 2 таланта ты дал мне, вот другие 2 таланта я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего». Подошел получивший 1 талант и сказал: «Господин, я знал тебя, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, и собираешь, где не рассыпал. И, убоявшись, пошел и скрыл талант свой в земле. Вот тебе твое». Господин же его сказал ему в ответ: «Лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Посему надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я, придя, получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему 10 талантов, ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а у не имеющего отнимется и то, что имеет. А негодного раба выбросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов». Сказав сие, возгласил: «Кто имеет уши слышать, да слышит. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе». Продолжение о прощении слова Иоанна Златоуста. «Прости нам, говорим мы, долги наши, как и мы прощаем должникам нашим». Матфея 6 глава 12 стих. «Знаю, что оскорбленная душа легко переносит оскорбление, но если подумаем, что прощаем обиды, мы делаем добро не столько оскорбившему, сколько себе самим, то легко извергнем из себя яд гнева. И тот, кто не простил должнику своему 100 динариев, обидел не собрата своего, но себя самого, сделал должником 1000 талантов, которые прощены были ему. Таким образом, когда мы не прощаем другим,
то не прощаем самим себе. Будем же не Богу только говорить, не помяни согрешений наших, но и самому себе. Пусть каждый говорит, да не помянем согрешений собратьев наших против нас. Ты сам первый судья твоим делам, а потом уже судит их Бог. Ты пишешь себе закон прощения и наказания, и изрекаешь себе приговор того или другого. Таким образом от тебя зависит, помянет ли или не помянет Бог грехи твои. Поэтому и Павел заповедует прощать, если кто на кого имеет жалобу. Колоссянам 3 глава 13 стих. Да и не просто прощать, а так, чтобы и следов гнева не оставалось. И Христос не только не поставил на вид грехи наши, но и не вспомянул о том, что мы согрешили, и не сказал, ты согрешил в том, а простил и уничтожил рукописание, не вменив нам преступлений, как изъяснил это апостол Павел, Колоссянам 2 глава 14 стих. Так будем поступать и мы, и сгладим все из нашей памяти, разве что-нибудь доброе сделано оскорбившими нас, это одно и будем помнить. А если он сделал что-нибудь оскорбительное и враждебное, то оставим это и сгладим из памяти так, чтобы не осталось и следов. Если же от него не было нам ничего доброго, то тем больше нам награды, больше хвалы, если мы прощаем. Иные сглаживают грехи свои бдениями, лежанием на земле и бесчисленными подвигами, а ты можешь уничтожить все согрешения свои гораздо более легким способом, непамятованием зла. Слез достойны не те, которые терпят обиду, но те, которые причиняют ее. Лихоимец, клеветники, всякий, делающий какое-либо другое зло, вредят гораздо больше сами себе, а нам приносят величайшую пользу, если мы не мстим за себя. Положим пример. Такой-то ограбил, а ты за обиду возблагодарил и прославил Бога. Через это благодарение ты приобрел себе бесчисленные награды, равно как тот приготовил себе неизреченный огонь. Если же кто скажет, что же есть, если я не мог отомстить обидевшему меня, потому что я слабее его, то я отвечу вот что. Ты мог сердиться и гневаться, потому что это в нашей жизни желать зла опечалившему, тысячекратно проклинать его и всюду бесславить. Следовательно, кто этого не сделал, тот получит награду и за то, что не мстил, так как, очевидно, он не стал бы мстить и в том случае, если бы мог это сделать. Ведь обижаемый, если он малодушен, использует всякие оружия, мстит обидевшему проклятиями, ругательствами, наветами. Итак, ты не только не делай этого, но молись за него. А если ты не только не сделаешь этого, но и станешь молиться за него, то будешь подобен Богу. Молитесь, сказано, за обижающих вас, да будете подобны Отцу вашему Небесному. Матфея 5 глава 44-45 стихи. Видишь, какую великую пользу получаем мы от обид, причиняемых нам другими. Ничем так не услаждается Бог, как тем, когда мы не воздаем злом за зло. Но что я говорю, когда не воздаем злом за зло? Ведь нам заповедано воздавать противным благодеяниями и молитвами. Поэтому Христос воздал хотевшему предать его благодеяниями. Именно умыл ноги, обличал тайно, укорял с кротостью, служил, удостоил его трапезы и целования. И хотя Иуда и от этого не сделался лучше, однако же Господь не переставал делать свое. Ты хочешь, чтобы тебе отпущены были твои грехи? Прости и ты ближнему своему его грехи против тебя. Если не отпустишь грехов брата твоего, и твоих не отпустит Господь, потому что он сказал, если не будете прощать людям согрешения их, то и Отец ваш не простит вам согрешений ваших. Матфея 6 глава 15 стих. Слава Господу нашему молитве и поминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Блажен муж, боящийся Господа и крепко любящий заповеди Его. Сильно будет на земле семя его, род правых благословится, обилие и богатство в доме его, и правда его пребывает вовек.
во тьме восходит свет правым. Благ он и милосерд, и праведен, добрый человек милует и взаймы дает. Он даст твердость словам своим на суде, он вовек не поколеблется, в вечной памяти будет праведник. Не убоится худой молвы, сердце его твердо уповая на Господа. Утверждено сердце его, он не убоится, когда посмотрит на врагов своих. Он расточил и раздал нищим, правда его пребывает вовеки, рот его вознесется во славе. Нечестивый увидит это и будет досадовать, заскрежещет зубами своими и стает. Желание нечестивых погибнет. Хвалите, рабы Господни, хвалите имя Господне, да будет имя Господне благословено отныне и вовек. От восхода солнца до запада да будет прославляемо имя Господне, высок над всеми народами Господь, над небесами слава Его. Кто, как Господь Бог наш, который, обитая на высоте, преклоняется, чтоб презирать на небо и на землю, из праха поднимет бедного из брения, возвышает нищего, чтоб посадить его с князьями народа его, неплодную вселяет дом матерью, радующаяся о детях. Аллилуйя! Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей, по множеству щедрот Твоих, изгладь беззакония мои, многократно омой меня от беззакония моего, и от греха моего очисти меня. Ибо беззаконие мое сознаю, и грех мой всегда предо мною. Тебе единому согрешил я, и лукавое пред очами твоими сделал, так что ты праведен в приговоре твоем и чист в суде твоем. Вот я в беззаконии зачатого грехи родила меня мать моя. Вот ты возлюбил истину в сердце, и внутрь меня явил мне мудрость твою. Окропи меня и сопами, буду чист, омой меня, и буду белее снега, дай мне услышать радость и веселье, и возрадуются кости твои сокрушенные. Отврати лицо Твое грехов моих и изгладь беззакония мои. Сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня. Не отвергни меня от лица Твоего, и духа Твоего святаго не отними от меня. Возврати мне радость спасения Твоего, и духом владычественным утверди меня. Научу беззаконных путям Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избавь меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего. Язык мой восхвалит правду Твою. Господи, отверзи уста мои возвестят хвалу Твою. Ибо жертвы Ты не желаешь, я дал бы ее. Всесожжение не благоволи жертву Богу, дух сокрушенный. Сердце сокрушенного и смиренного Ты не презришь, Боже. А благодетельствуй, Господи, по благоволению Твоему Сион, воздвигни стены Иерусалима. Тогда благоугодно будут Тебе жертвы правды, возношения, всесожжения. Тогда возложат на алтарь Твой тельцов. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. С нами Бог, разумейте, языцы, и покоряйтесь, яко с нами Бог. Услышите до последних земли, яко с нами Бог. Могущий, покоряйтесь, яко с нами Бог. Аще бо паки возможете, паки побеждены будете, яко с нами Бог. И же аще совет совещеваете, разори Господь, яко с нами Бог. И слово ежаще возглаголите, не пребудет вас, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог. Господа же Бога нашего, того освятим, и той будет нам страх, яко с нами Бог. Яще на него надеяся буду, будет мне во освящение, яко с нами Бог. И уповая буду на него, и спасуся им, яко с нами Бог. Сиазы дети, яжеми дади Бог,
яко с нами Бог. Люди, ходящие во тьме, видишь, а свет вели, яко с нами Бог. Живущий во стране сени смертней, свет восияет на вы, яко с нами Бог. Яко отроча дадеся нам, сыны дадеся нам, яко с нами Бог. Его же начальство бысть на раме Его, яко с нами Бог. И мира Его несть предела, яко с нами Бог. И нарицается имя Его великого совета ангел, яко с нами Бог. Чуден советник, яко с нами Бог. Бог крепок властитель, начальник мира, яко с нами Бог. Отец будущего века, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте языцы и покоряйтесь, яко с нами Бог. День пришед, благодарю тебя, Господи, вечер прошу с ночью, без греха подашь мне, спаси и спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. День пришед, славословлю тебя, Владыка, вечер прошу с ночью, без соблазн ство подашь мне, спаси и спаси мя. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. День пришед, песнословлю тебя, свята, святый вечер прошу с ночью, ненаветен подашь мне, спаси и спаси мя. Бесплотное существо херувимское, немощными песнями тебя славословят, шестокрыльное животное серафиме, непрестанными глаз и тебя превозносят, ангелов же, вся воинство тресытыми песнями тебя восхваляют, прежде бо всех иси сы отец, и собезначально, и маши твоего сына, и равночестно нося духа жизни, троица являешь и нераздельная, пресвятая дева, Матерь Божия, и же слово самовеца и слуги, пророк же и мученик все лица, яко бессмертную имеющий жизнь, а всех молитесь прилежно, яко все есть мы в бедах. Да прелести избавшего лукавого, ангельскую вопьем песнь, святый, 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 ты святый, Господи, помилуй, спаси нас. Аминь. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога истина от Бога истина, рожденно не сотворено, единосущно суем же вся быша, нас ради человека нашего, ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося Духа Святой Марии, Девы, человечшеся, распятого же за ны при Понтийском Пилате, и страдавшее, и погребенное, воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судить, и живым и мертвым Его же царств не будет конца, и в Духа Святаго Господа истинного и животворящего, и же от Отца исходящего, и же с Отцем и Сыном споклоняемый, славим оглаголовшего пророки, во единую святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Все небесные силы, святых ангел, архангел, молите о нас грешных.
Святые Анне, пророче, Предтечи, Креститель Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас грешных. Святые славные апостолы, пророки, мученики и все святые, молите о нас грешных. Преподобные богоносные отцы наши, пастыри и учителя вселенной, молите о нас грешных. Непобедимая и непостижимая божественная сила честного и животворящего креста, не остави нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо то есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Невидимых враг моих, неусыпные все, Господи, окаянные, плоти мои они, множение веси создав имя, тем же в руце Твои предаю дух мой, покрый мя крылом Твоей благости, да никогда усну в смерть, и умные мои очи просвети в наслаждение божественных словес Твоих, и воздвигни меня во время благопотребно к Твоему словословию, яко един благ и человеколюбец. Призри, услыши меня, Господи, Боже мой, яко страшен суд Твой, Господи, апостолам, предстоящим человеком, водимыми книгами разгибаемыми, делом испытуемым, помыслом истязуемым. Кий суд будет мне злочастному, зачатому во грехах, кто ми пламень угасит, кто ми тьму просветит, аще не Ты, Господи, помилуешь меня, яко человека любит. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, слезами дашь, Боже, яко же иногда жене грешницы, исподоби мя, омочите нозе Твои, я же мя от пути прелести освободивши, и мира благоухания Тебе приносите, житие чисто, покаянием созданное, да услышу я желаемый Твой глаз, вера Твоя спасетя, иди в мире, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Непостыдную Богородица, надежду Твою имея, спасуся, предстательство Твое стяжав пречистое, не убоюся, пожену враги моя и побежду я, войди на волкися, яко в броня кров Твой и всемогущую Твою помощь, моляся вопию Тебе, Владычица, спаси меня молитвами Твоими, и восстави меня от мрачного сна к Твоему славословию, силою из Тебе воплотившего Сына Божия. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без искления Бога, Слово родшую, сущую Богородицу Тебя, величаем, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, Господи, избавляй нас от всякие стрелы, летящие во дни, избави нас и от всякие вещи во тьме, приходящие, прими жертву вечерней рук наших воздеяния, сподоби же нас и ночное поприще без порока прийти, не искушены от злых, и избави нас от всякого смущения и боязни, я же от дьявола нам, пребывающая, даруй душам нашим умиление и помыслам нашим попечение, ежено страшным и праведным Твоим суде испытания, пригвозди страху Твоему плоти нашей и умертви уды наши, сущие на земле, дай сонным безмолвием просветимся зрением судеб Твоих, отыми же от нас всякое мечтание неподобное и похоть вредну, восстави же нас во время молитвы, утверждены в вере и преспевающие в заповедях Твоих благоволением и благостью единородного Сына Твоего, с Ним же благословенный сии, с пресвятым и благим же творящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наши. Имени Твоего ради, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, ка на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть Царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимовых. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимовых. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимовых. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтыри и гуслях. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимовых. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимовых. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в кимвалях доброгласных, хвалите Его в кимвалях восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимовых. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимовых. Господи, сил, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, аще небыхом святые Твоя, имели молитвенники и благостыню Твою, милующую нас, как осмели быхом спаси петь и Тя, и Боже славословит непрестанно ангелы, сердцевечи пощади души наша, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Многое множество моих, Богородицы, прегрешений к Тебе прибегох, чистое спасение требуя, посети немоществующую мою душу, и моли Сына Твоего и Бога нашего, дать им и оставление, я же содеях лютых едино благословенная. Всесвятая Владычица, во время жизни моей я не отстави меня человеческому предстательству, не веди меня, но сама заступи, помилуй меня. Все упование мое на Тебя возлагаю. Матерь Божия, сохрани меня под кровом Твоим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. И же на всякое время, на всякий час, на небеси и на земле, поклоняемый и славимый Христе Божий, долго терпеливее, много милости, и много благоутробнее, и же праведные, любя и грешные, милые, я же завыка спасения обещания ради будущих благ, сам Господи, прими наше в час сей молитвы,
и исправь жизнь нашу к заповедям Твоим. Души наши освятите, леса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякой скорби, зол и болезней. Огради нас святыми Твоими ангелами, да ополчением их соблюдаями и наставляями, достигнем соединения веры и в разум неприступная Твоя слава, яко благословенны си во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога, Слово родшую, сущую Богородицу Тя, величаем, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи и Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренномудрия, целомудрия, терпения, любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй взвети мне мое согрешение, не осуждать и брата моего, яко Ты благословен во веки веков. Аминь. Боже, милости буди нам грешным, создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа согрешили мы, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи и Владыка живота, мой дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренномудрия, целомудрия, терпения, любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй взвети мне мое согрешение, не осуждать и брата моего, яко Ты благословен во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила и слава во веки веков. Аминь. Нескверная, неблазная, нетленная, пречистая, чистая дева, Богоневеста, Владычица, я же Бога Слово, человеком преславным Твоим, Рождеством соединившая и отринувшееся естество рода нашего небесным совокупиша, я же ненадежных, едина надежда и боримых помощи, готовое заступление к Тебе притекающих и всех христиан прибежище. Не гнушайся меня грешного, скверного, скверными помыслы и словесы, и деяниями всего себе непотребно сотворшего, и разумом ленности сластей жития раба бывшего, но яко человеколюбивого Бога Матерь, человеколюбни, умилосердись, а мне грешним и блудним, и прими мое, еже от скверных у стен
приносимое Тебе моление и Твоего Сына, и нашего Владыку и Господа, Матерь, не Твое дерзновение употребляющее, моли, да отверзет и мне, человеколюбивые, утробы Своя благости, и, презрев мои бесчисленные прегрешения, обратит меня к покаянию и своих заповедей делателя искусно явит мя и предстанет мне присно, яко милостивое и милосердное и боголюбивое в настоящему Божитии, теплая предстательница и помощница сопротивных нашествий отгоняющей и ко спасению наставляющей мя и во время исхода моего окаянную душу, соблюдающие темные зраки лукавых бесов, далече от нея, отгоняющие в страшный же день суда вечное мя, избавляющие муки и неизреченные славы Твоего Сына и Бога нашего наследника, мя показующие юже, и да улучу, Владычица моя, Пресвятая Богородица, Твоим ходатайством, и заступлением благодатью человеколюбия инородного Сына Твоего, Господа и Бога, и Спаса нашего, Иисуса Христа, и мужа подавает всякая слава, честь и поклонение с обезначальным Его Отцем и Пресвятым Благим же Творящим Его Духом ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И дашь нам, Владыка, на сон грядущим покой тела и души, и сохрани нас от мрачного сна греховного, от всякого темного и ночного сладострастия, укроти стремление страстей, угаси разженный стрел лукаво, южина нельстивно движимое, плоти наше восстание утоли, всякое земное вещественное наше умудрование успи, и даруй нам, Боже, бодрый ум, целомудрый помысел, сердце трезвящееся, сон легок, и всякого сатанина мечтания изменен, восстави же нас во время молитвы, утверждены в заповедях Твоих, и память судеб Твоих в себе твердо имущая, всеношное славословие нам даруй, во еже пети и благословляйте, и славословите пречестное великолепое имя Твое Отца, Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преславная, присно, Дева, Мать и Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Твою души наша. Упование мое, Отец, прибежище мое, Сын, покров мой, Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи и Владыка живота мой, Дух про... Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва не пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных отцов наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Боже, спаси, Господи, и помилуй Церковь ту истину, священноначалие Твое, патриархов, митрополитов, митрополиту Сергию помоги, епископов, священства, иноческий чин, принцип церковный, все православные христиан и всех предстоящих пред Тобой, Господи. Спаси и помилуй. Спаси и помилуй болящих, всех пребывающих в страданиях каких-то, Господи. Те, кто заповедал нам молиться о них, просим Тебя, помоги им. Те, кто не заповедал, Господи, даруй им принять Тебя, Господа и Творца, прославить имя Твое Святое, и знать, что только здесь можно пребывать с Тобой. За гробом же не есть покаяние. Помоги многомилостию, Господи, чадам нашим быть искренно верными Тебя и всем, кто предстоит здесь пред Тобою, Господи. Даруй благословений Твоих. Слава Тебе, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Боже, милости буди нам грешные, создавши нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас, грешные. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне, присно и во веки веков. Аминь. Аминь. Чтение великого покаянного канона Андрея Крицкого закончено. Следующее чтение будет на пятой неделе Великого Поста, в среду, наверное, в 4 часа будет. Посмотрим еще, да? Любимая.